Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомита. Сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры Мир танков от Lesta Games, да. Сегодня у нас на обзоре тяжелый советский танк 7-го левела, проходная прокачиваемая ветка КВ-3. Вот такой вот мощный, красивый танк. А насколько он мощный, играбельный, комфортный, удобный, мы сегодня с вами все это посмотрим, покрутим и разберем. И, конечно же, начнем мы смотр данного агрегата с его бронированием. Погнали. Итак, наша КВ-3 Collision модель. Ну и давайте все и по порядку. Все правильно поставили. Погнали. НЛД у нас состоит из двух частей. Самая большая имеет бронирование 100, фактически в приведенке 116. Нижняя часть у нас те же 100 мм. Она под более лучшим рикошетным углом. И там у нас аж почти 190. Вот низ у нас круто, а вот эта большая часть, это все очень плохо, да. А центральная часть, стык между НЛД и ВЛД 145. Чуть выше от верхнего листа 213. А ВЛД у нас имеет 80 мм фактическое бронирование. Есть какой-то угол наклона, да. Ну и что у нас тут получается? 170. 170. Слушайте, ну против ровно такого же танка на деструкторе, да, с основным пробитием на основном типе снаряд, там 175, иногда вы, кстати, даже сможете что-то вытанковать. Но зачем кому-то стрелять вам сюда, когда можно стрелять сюда? Ну а если вы не видите это, можно стрелять куда? Правильно, в подбашенную рубку, где у нас 120 миллиметров, имеет практически прямой угол, ну, малый угол склонения брони, и в приведенке 132. И эта часть как бы корпуса, она очень большая, и попасть сюда не представляет сложности ни для кого. Вот, касаемо башни, маска орудия у нас по центру 180, выше доходит до 500-600, ровно как и снизу. Маска крепкая, кругляшок вокруг стола те же 180. Вот маска орудия крепится у нас здесь, да, эти части 209, здесь вообще рикошет 323. Основная деталь башни, которая, ну, смотрит на нас, имеет вот здесь 180, 220, здесь 224, там 229, здесь 400, вплоть до 700 рикошет. В целом-то по башне все этого танка достаточно неплохо. С таким бронированием очень часто будете отбивать, рикошетить. КВ-3 очень быстро набирает на самом деле натанкованный урон. То есть оттанковать либо бортом, либо башней. Сейчас борт дальше посмотрим. Но есть вот такой у нас прикол: 90 мм, приведенная броня в 130, да. Это надо помнить. Боковое бронирование 90. И тут даже говорить нечего. Танкует он от бога. Вот здесь через каток показывает пробитие. Но я никогда не мог поймать. Сам лично пытаясь пробивать КВ-3. Главное сильно все равно не перекручивать. Вот так даже держит удар. Смотрите, вот это уже перекрученный борт, но он даже так держит. Так будет задняя часть держать, передняя уже меньше. И даже так задняя часть будет держать удар. Так что танк ого-го от борта как комфортно играется. Еще раз. Слабая подбашенная рубка, слабая НЛД, ВЛД еще такое себе, по башне у нас слабый лючок. В остальном, в целом, башня и маска, и все здесь очень даже неплохо. Так, с бронированием разобрались, давайте смотреть основные модули, а тут есть на что смотреть. Просто миллион пушек. Просто миллион пушек. Заходите, вот начинаете играть вот с таким бронепробитием 85 мм на танке 7-го левела тяжелом, с бронепробитием в 120, ребята, прям точно нет. Соответственно, смотрим, а что да. Вот на эту пушку мы не идем. Почему? Потому что бронепробитие тоже, что на основном, что на голде, кусок дерьма. Соответственно, нас интересует прямая ветка. Дальше, как она идет на ИС-2-2. Вот все вот эти вот пушечки, сейчас мы до них доберемся, да. Вот эта пушка уже более-менее 300 альфа, и пробитие хотя бы на голде есть больше 200, 219. То есть, соответственно, нам нужно на свободном опыте
перескочить с пушки 6-го левела сразу на 7-ю и на ней уже вот начинать качать все остальные модули. Все, вот на этой пушке. Дальше, еще пушки 7-го левела. Вот такая вот, которая достаточно быстро заряжается, имеет хорошее пробитие на голде, да, точность 0,42, время сведения тоже некомфортно. Смотрим, что здесь. Еще более некомфортное время сведения, долго заряжается, но зато альфа уже 390. Поэтому через топовую башню чешем вот на эту пушку, и нас интересует венец, так сказать. Пушки D25T. Вот это 390 альфа, все круто, только она быстрее заряжается у нас, да. ДПМ у нее больше, точность у нее лучше и сведение у нее получше. Не 3,4, а 3,1. Вот, на Дестере. Соответственно, все, пушки глянули. Идем по прямой линии вот на эту пушку. Все, и только ее ставим, к ней стремимся. По поводу башен разница в чем у нас? Разница у нас в обзоре плюс 10 метров и бронирование. Поэтому после вот этой пушки сразу качаем топовую башню. Потому что броня, разница просто огромная. Да. А по рации 730 метров на топе и 360 в 2 раза дальность выше качать обязательно. Танк у нас очень медленный. Танк очень невероятно медленный. Разница тут в 110 лошадей, как минимум процентов там почти 15 подвижности вам топовый двигатель даст, поэтому обязательно качайте. Ну и скорость поворота шасси на месте 16 против 18 плюс 2 градуса в секунду тоже не будет лишним. Вот. Теперь по поводу, я еще не качал полевую, только 1 уровень выкачал. А что здесь? Обязательно вездеходную ходовую во втором блоке. Здесь качаете притирку шестерни наведения, потому что разброс у нас просто... Ой, не разброс. Сведение жуткое. Прям ну совсем медленно сводится. Вот, звукоизоляцию в 5-м блоке. Вот, ну и все. Все, да. Это же 7-й левел. Мы здесь не сможем выкачать 2-й слот. Нет. Касаемо оборудования. Как бы мне, вот я вам точно говорю, танк просто безумно медленный. Он не едет вообще на месте, еле-еле крутится, шасси у него и прочее. Очень хочется поставить турбину, но вместо чего мы будем ставить? Вместо закалки нельзя в основной слот ставим. Досел, конечно, ему нужен, как он без досела будет играть. А даже с усиленными приводом наводкой и с инструкцией прицела, да, тоже к усиленным приводам наводки, у нас сейчас сведение 2.77. 2.77. Штраф у нас есть. Наводчик обучен менее чем на 100%. Хорошо. Будет 2.66. Это некомфортное сведение, как даже для тяжелого танка. Поэтому я не могу себе позволить убрать отсюда усиленный приводом наводки. Вот. И, кстати, первая цифра секретного кода, цифра 1. Вот, да, запомните. Для розыгрыша голды. Вот, ладно, основные снаряды у нас здесь основной ББХ. Летит 780, не самая комфортная скорость полета снаряда. Голда у нас подкол 975, фугасы пофигу. По снаряжению ремка, аптечка, автоматический огнетушитель желательно. У нас совок, часто горит, БК ему взрывает, все такое. Вот, у нас 6 членов экипажа, у нас 2 заряжающих и есть радист. Перки вы сейчас наблюдаете перед собой в табличке. При всем моем уважении, у нас минимально комфортный УВН. Минус 7. И я, честно говоря, рад. Потому что это минус 7, а не минус 5. По ХП на закалке у нас 1540. И как для танка 7-го левела тяжелого, это жир. Это хорошо. Ну, действительно, броня-то у нас есть. Почему бы и нет. Мобильность, вот. Слабое место. 32 вперед, 10 назад. Почти 11 лошадей на тонну удельную мощность. Танк невероятно медленный. По обзору мы слепые. 339 метров. Это, конечно, очень мало. По плюсам и минусам машины. Плюс, в принципе, бронирование в целом плюс. Потому что если нам удастся спрятать корпус за чем-нибудь,
мы сможем играть от башни, и у нас ослабленное место только лючок. Это плюс. От борта хорошо играть, это плюс. Ну, есть ослабленные зоны в корпусе, но не может же танк быть абсолютно имбой по броню. Поэтому в целом по танку-то можно поставить плюс, но только в сравнении с 7-ми левелами, да. Только вот с одноклассниками. По подвижности это жирный минус. Вот, танк ни хрена на месте еле ворочается. По пушке у нас есть минимально комфортные УВН, у нас неплохое пробитие на голде, на основном типе снаряд, понятно, ну прям беда. Нет, но в целом, учитывая, что есть минус 7 УВН, в целом можно поставить даже плюс с натяжкой, да. По обзору точно минус, мы слепые, по количеству ХП тоже жирный плюс, потому что запас у нас неплохой. Ладно, поехали смотреть, что у нас может КВ-3 в современном рендоме, как он играется, можно ли вообще кого-либо с этой пушки пробивать. Поехали, все попробуем. Вперед. Так, обзор боя КВ-3. Советский тяжелый танк 7-го левела. Попали мы в бой против восьмерок. Тем более такие восьмерки. БЗ-176. Торнваген. Да. Заряжаем голду, потому что на голде против восьмерок играть это полный бред. Да и пока мы на гору приедем, там наших уже всех убьют, я думаю. Да. Вот такая вот у нас поворачиваемость. На шасси еле крутится, максимальной скорости нет нормальной. Набирает он эту небольшую максимальную скорость крайне медленно. Короче, очень хочется ставить турбину, но вместо чего? Вместо закалки нет. Вместо досала тоже нет. У нас тяжелый танк. Может быть, вместо усиленных приводов наводки? Нет. Потому что у нас пушка сводится 3 секунды. Да. По воде раш. Ну, у нас танков там много, я думаю, задержит. Будем надеяться. Да, Дестер у нас. Вот против 8-х левелов этот танк, конечно, очень плохо играется. У нас нет нормального человеческого бронепробития на пушке. Основным типом снаряда у нас нету нормальной брони против 8-х левелов. Ну вот как хочешь, так и играй, соответственно. Наш вперед ехать не желает. Возможно, это и правильно. Тогда надо делать засаду. Додик от Т-34. Готовимся к встрече выпускников. Идиота. Ну сколько у них танков на воде, жесть, конечно.
Гаси его. БЗшка влипла вообще. Все. Мы имба, ребят. 1100 насветили, 620 настреляли. БЗ-176 просто кончилось. Мы ее в ловушку поймали. Теперь надо Торнвагену ловить. Ехать. Вот он стоит. Красавчик. КВ-2. Даже не успею в него сейчас пострелять. Нет, успел. О, Торнваген. Собственной персоной. Мерзкий типок, а? Все, родной. Все, ребята. КВ-3 надо качать всем. 8 бьет. Едет светляк светить. Все, ребята, имба. КВ-3 имба. Против 8. Ну вы посмотрите, что мы исполняем. Сумма уже 200. Ну, конечно, он на БЗ-176 туповатый был. Ух ты. Ух ты. Спрятался. Ну что это итальяшка там? Тоже за домиками как-то нечестно, да? Эти итальянцы. Ну все, победа. Ладно, сумма 2200. В бою против 8. КВ-3. Еще раз скажу, имба. Нет, на самом деле шучу, это повезло. Тупые противники, не более того. И это мы еще не попали к 9 левелам. Занеси нас к 9 и побольше тяжи. Вот тут бы у нас прям превеликие начались проблемы. И это, конечно же, не шутка. Вот. Да. Три фрага у нас. Нифига себе, насветили, да. Вот, ребят, пишите свои комментарии, кто качает ветку, либо просто есть танк в ангаре, любите на нем иногда выкатить. Вот, какой вы используете оборудование. И, кстати, секретный код для, вернее, секретная цифра для секретного кода, цифра 6. Вот, это главное нам не забыть. И хотелось бы услышать ваше мнение в комментариях реально по этой машине, что вы думаете, как КВ-3 на 7 левеле заслуживает ли место, или может быть было бы здорово этот танк опустить на 6 левел, потому что, ну, не знаю, на 7 как-то он прям фу-фу-фу, в моем понимании. Либо, как я уже много и часто говорю в последнее время, что не могу терпеть разрыв между уровнями в бою, в 2 единицы, то есть там разницу в 1 уровень еще бы можно было терпеть, и даже на этом танке, играя против 8 левелов.
Вот, но на многих машинах это не исключение, когда вы попадаете в бой, где в сетапе напротив на 2 уровня старше танки, то что в этих боях делать, даже ума не приложишь. Вот. Ладно, по 5-бальной системе мы этой машине ставим 3 с небольшим плюсом. Медленная, УВНов нету, пробитие слабое. Броня неплохая, но только для одноклассников, либо меньше. Для 8-9 левелов эта броня не составляет никаких затруднений. Ставьте лайкосы, подписывайтесь на канал, а я вам говорю до скорых встреч, пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и конечно прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.